почему, почему? Как приятно, на самом деле, когда можно спокойно вот, не думать, что же петь, а вот, воспользоваться услугами публики. Трубач, очень известная песня. Почему наши дела так унылы, как вольно дышать мы бы с тобою могли? Но вот опять некие грозные силы бьют по небесам из артиллерии земли. Да, может и так, но торопиться не надо, что ни говори. Небо не ранишь мечом, как не голосит, как не рвет канонада. Все небеса мы нипочем. Ах, я бы не клял, это то дело окаянный. Но ты посмотри, как выезжает на плац. Он наш командир, наш генерал безымянный. Ах, этот палач, этот подлец и паяц. Брось, он ни хулы, ни похвалы не достоин. Да, он на коне, только не стоит спешить. Он не Бонапарт, он даже вовсе не воин. Он лишь человек, что же он может решить? Ну, вот опять с наших ветер не вытер мы. Побеждены, мой одинокий трубач. Ты ж невозмутим, ты горделив, как Юпитер. Что тешит тебя в этом дыму неудач? Я ж здесь никакой неудачи не вижу. Будь хоть трубачом, хоть Бонапартом садись. Я ни от кого, ни от чего не завишу. Сам делай, как я, ни от чего не завись. И чего бы ни плел, куда бы ни вел майки вода. Жди, сколько воды, сколько беды утечет. Знай, все победят, только лишь честь и свобода. Да только не все остальное не в счет. Один мой друг, рассорившись с женой, с красивой, талантливой, живой, ушел к другой, не менее красивой. Сообщество галдело 8 дней на тему, как он мог и кто он ей, с завидной, но гаснущей силой. Отнюдь не в результате галдежа другой мой друг, от ярости дрожа, расторгнул с первым всяческие связи. Короче, там, где пенилось вино, теперь зияет мутное пятно нелечащей, неистребимой грязи. Еще был третий друг. Так этот друг о первом написал настолько вдруг, с такой неукротимостью ретивой, как будто бы свою жену с детьми не бросил пару лет назад в Перми, что шло вразрез с публичной инвективой. А я был друг им всем, я всем им друг. Мы вместе составляем тесный круг, неотменимый в том ли, в этом месте, где каждый есть всего лишь то, что есть, где честь не в том, чтобы всюду петь про честь, а чтобы не бросать друзей в бесчестие. Нет, я не всепрощением заражен, но сам предавший пару-тройку жен, и оправдания себе не видя, смотрю на эти игры трех волчат, как бороды воротят, как молчат в своей непробиваемой обиде. Смотрю и ощущаю кость и лед. Я знаю, их сегодня не проймет ни смех, ни водка, ни иное что-то. А мы, кому их мир нужнее, чем им, все суетимся, все что-то мним, надеемся на что-то, идиоты. Но, думаю, настанут времена, вокруг моих друзей взойдет стена превыше той, что между них торчала. Тогда эпоха станет им тесна, и даже многолетняя, тогда эпоха станет им чужда, и даже многолетняя вражда покажется связующим началом. Они сойдутся, потому что враг, враждующий с отдачей и без враг, способен дать надежную опору, когда теряешь почву в гуще дней, когда стоишь во мгле судьбы своей, для всех кругом не кстати и не впору. Они сойдутся где-то за столом, не для того, чтобы вспомнить о былом, не для того, чтобы как-то объясниться, а просто перебрать остаток лет, сказать слова, которых больше нет, залить вином померкшие глазницы. Я буду счастлив там, где буду я, почуяв этот выплеск бытия и думая, что мучимых преддверием почти слепых, беспомощней котят, нас даже жены бывшие
простят, хотя в последнем не вполне уверен. Давайте я спою две песенки напоследок.